будьте словно в сказке. Мерцают тысячи огней, из дашки скульптуры вырастают, деревья в ине сверкают, и мне мороз не помешает дивиться красотой твоей. Весна в Сургут приходит поздно, поэтому для нас ценней весенний луч, листочек первый, и пение птиц, и звонкая капель. Природа наша расцветает, мы, горожане, помогаем ей. Цветы везде на улицах сажаем, и летом город наш ничем не уступает тем городам, что расположены южней. На клумбах яркие цветы, на сами бьют фонтаны, в лесу поспели ягоды, но вот уже в Сургуте осень наступает. Повсюду грозья, красный рябин, макушки золотых берез, осин красуются среди зеленых сосен. Такая яркая в Сургуте осень, как будто бы срисована с картин. Люблю тебя, родной Сургут, прекрасен ты в любое время года. Какой бы ни была погода, ты очень дорог мне и мил.